Серьезная авария. Под Киевом внедорожник столкнулся с маршруткой. Погибла девушка, 17 человек госпитализированы. Как это произошло и что стало причиной ДТП? Подробнее Ольга Рыцарь. В 9 утра прямо возле Гастомеля маршрутка мерседес Sprinter следовала по трассе в Киев. На встречу ей двигался внедорожник «Хюндай». Микроавтобус вылетел на встречную полосу. В результате аварии погибла 26-летняя девушка, пассажир маршрутки. 17 человек госпитализированы. От маршрутки осталась груда металлолома. В Hyundai находилось двое детей и отец за рулем. Один ребенок пострадал. Подробности этой жуткой аварии выясняют до сих пор. Возможно, все произошло из-за гололеда. Якобы автобус занесло на скользком участке дороги. Его водитель ехал на высокой скорости. Об этом говорят и очевидцы. А вот работники коммунальных служб утверждают, что дорогу посыпали. У Мерседеса э, одна из колес была совсем лица, совсем лиса резина. Поэтому говорить, что самые погодные условия, Чи через те, що лиса різина, чи Лиса Гума була на автівці? Не знаю наскільки ми можемо зараз такі заключення зробити. Але попередньо ми кажемо, що водій не відбезпечну швидкість, не вправиться з. и выехал на встречного руху. За последние двое суток, это уже вторая авария с участием маршрутки. Вчера вечером в Запорожье водитель Нивы не справился с управлением, выехал на встречную полосу и столкнулся с переполненным пассажирским автобусом. К счастью, никто не погиб. Водитель ВАЗа в коме. Семь пассажиров маршрутки и трое из Нивы с травмами в больнице. Ольга Рыцарь, подробности, телеканал Интер.